Привет, друзья! Хотите получать по 250 лайков каждый день на свою страничку ВКонтакте? На 5 любых ваших фотографий или постов по 50 лайков совершенно бесплатно каждый день. Если да, смотрите это короткое видео до конца. О лайках через 15 секунд, а сейчас хочу коснуться темы превью и шапок для видео для каналов. Если вы занятой человек, делаете видео, и вам некогда отвлекаться на создание превью, вы всегда можете обратиться к молодому парню, который за весьма скромную оплату сделает вам и превьюшки для ваших видео, и шапки для ваших каналов. Рекомендую. Итак, вернемся к нашим лайкам. Лайки можно получить с помощью бесплатного сервиса, бесплатного приложения, которое есть в магазине Google. Называется Like Me. Я добавил себе в Chrome. Теперь как это все происходит? После того, как вы добавите его, у вас возле ваших постов и ваших фотографий ВКонтакте появится сердечко с плюсиком. Все, что нам нужно сделать, это просто нажать. Задача успешно добавлена, ожидайте результат. Закрываете и ждете. Для того, чтобы показать вам, то есть это бесплатно 250 лайков каждый день. Есть более продвинутые тарифы для более требовательных людей. Я купил сейчас себе тариф блогер, протестировав бесплатную версию несколько дней. Теперь я имею на 10 объектов 100 лайков в сутки. Есть тарифы еще круче для админов сообществ и прочее. Можно накручивать лайки на репосты, на чужие объекты, на опросы и так далее. 262 тысячи лайков на этом тарифе. На моем тарифе 30 тысяч лайков в месяц. За 90 рублей. Весьма символическая оплата, друзья. Давайте вернемся к тому посту, который я накручивал. Итак, уже 13 лайков есть. Уже 16. Все живые люди, все, кто сейчас находится онлайн, они ставят лайки. Вот 18 минут назад я заказал, пожалуйста, видите, 99 лайков стоит. Вот сегодня 95 лайков. Ну, неровная цифра получается, вот 98. Но весьма действенно. Ну что ж, друзья. Все, что я хотел, сказал. Если вам нужны, значит, превью и шапки, контакты этого парня вы найдете под видео. Прямую ссылку на Like Me вы найдете под этим видео. Устанавливайте, пользуйтесь. Всем добра. Всего доброго.